не работали достаточно. И поэтому оно получилось, что не было совместного сотрудничества по укреплению курорта на рынке услуг. Для того, чтобы сохранить и развивать курорт, надо выходить на европейские мировой рынки. Тем более, что в Трусковце уже заинвестированы частными инвесторами сотни миллионов долларов. Здесь есть гостиничные сети пятизвездочных отелей. Есть лечебная база, и номерной фонд на самые разные финансовые возможности. Так у нас в Турсковце можно организовать проживание от 2 долларов за сутки в частном секторе и до 1000 долларов за сутки в президентском номере 5-звездочного отеля. В среднем проживание и лечение в Турсковце можно организовать от 10 долларов за день. Это делает возможным отдых в Турсковце людям с разными финансовыми возможностями. Лечебная вода на вкус делает чудеса в профилактике и лечении заболеваний желудочно-кишечного тракта и позволяет заоружать нашу курорт круглогодично. Близость к Карпатам и к многим историческим местам, к Львову, к Закарпатью, горнолыжным курортам и специально организованные фестивали позволяют организовать интересные отдыхи и доступ. Лечебный туризм также имеет огромный потенциал в нашем городе. Сейчас при городской больнице создан современный центр лапароскопии. Удалить камни из почек и с последующей реабилитацией в этом современном центре стоит приблизительно 450 долларов. Для сравнения, вот те же самые услуги обращались наши друзья в Израиле и вот им предложили за 45 тысяч долларов. Разница в цене в 100 раз. Так что я думаю, если усовершенствовать наши медицинские услуги дополнить уже кто-то говорил что сделать центр карди... кардиологический центр для обучения развивать медицинский туризм это очень привлекательно потому что если услуги сервиса в мире могут дать на хорошем уровне во многих местах то медицинский туризм он менее развит в том, что мы конкурентами будем на этом рынке из-за из цены. Хотя качество сможет тоже достичь ну, хороших стандартов. Так что у нас есть над чем работать. У нас в Турсковце реконструированы разные санатории, как раз что остались с совкового периода. Ну и первым делом, что облагораживали, это фойе санатория. Вход как говорит. Как говорится, по одежке встречает. Ну вот, такой одежкой и визиткой Турсковца у нас является курортный парк. Мы как раз находимся в самом центре Турсковца, в курортном парке у нас помещение, где мы сейчас делаем реабилитационный центр, украинско южно центр реабилитационный, который мы сейчас принимаем солдат, которые пострадали во время войны на востоке Украины. И так что будем расширять это направление и также будем включать это направление в лечебный туризм. Но, ну, к сожалению, самая большая вот такая проблема в Турском это как раз и инфраструктура общая и вот состояние парка, потому что за последние 30 лет, вот, если санатории обновлялись, там дороги ремонтировались более-менее, то вот сам парк и изюминка Турсковца, в котором как раз отдыхающие проводят самое большое число времени, он, конечно, не не был улучшен, реконструирован. И вот самое такое учебное задание, как раз вот эта задача.